Всем здорово, народ! Сегодня у нас будет видос больше на похлопать глазками, скажем так, поскольку будем обозревать хорониров, возможности для их кастомизации и все, что с этим связано. Поэтому вот так вот, народ. Всем приятного просмотра. Погнали смотреть видос. Ну а сейчас давайте с нуля попробуем создать себе какого-нибудь легендарного хоронира. Рассмотрим как варианты для мужчин, так и для вуменов соответственно. Начнем, наверное, с вами с мужичков. И давайте для начала попробуем прокликать просто несколько рандомных вариантов. Пусть нам что-нибудь нагенерит, поскольку здесь вариативность просто зашкаливает. Я не знаю, настолько много вариантов для кастомизации. Это просто шок-контент. И типа в мире, знаешь, встретить двух идентичных, одинаковых хорониров, как будто бы это будет просто невозможно от слова совсем. Там, по-моему, для женского персонажа еще будет больше вариаций, чем для мужичков. Значит, смотрите, что у меня получилось придумать. Я обнулил по максимуму персонажа, ну там, где были возможности отказаться от выборов, я, соответственно, отказался, чтобы у нас был максимально такой чистый лист, и сейчас мы будем его модернизировать. Тачка на прокачку у нас получается. Итак, смотрите, по цвету кожи здесь можно извращаться максимально. Сделать себе похожего хоронира на какого-то ночного эльфа. Почему бы и нет, да? Вот такие светло-фиолетовые, какие-то синие оттенки. При этом можно себе сделать хоронира похожим на сурамарского эльфа. Тоже это мы все знаем, это все проходили. Но это еще не все. Также нам добавили еще для особенных таких случаев возможность его делать каким-то желтым. Даже болезненно желтым, да? Предыдущий был оттенок. Это а-ля больше какой-то к бронзе. Я не знаю. Красное, бордовое, в общем, видите, да, 20 расцветок, при этом даже, ну, серьезная такая вариативность. Не то, что 20 оттенков синего, а нет, тут можно прям противоположности себе создавать. Ну, пусть он будет, ну, давай более-менее нейтрального пока что выберем, такой серо-белый пацанчик у нас будет. Лицо давайте, погнали смотреть, тут у нас, по-моему, да, 8 вариантов. Но они, на самом-то деле, все... Не особо, чтобы я сказал, отличаются какие-то. Это вот на азиата больше всего похож, наверное, пятый. Да, пятый прям азиат. Но я не знаю, вроде бы третий плюс-минус адекватный такой полупусибой, хотя, с другой стороны, так вот подальше отодвинул, уже нормально стал. Не, нормальный боевой пацанчик. Вот его мы и оставим. Из причесок. Тут тоже много достаточно вариантов, целых 18. Ну, давайте смотреть по порядку, почему бы и нет. Мне на самом-то деле нравится, когда есть большой объем волос, и при этом он куда-то вот назад уходит. Но не то, чтобы вот такая, знаешь, пакля просто. Просто какая-то масса. А когда это уже, не знаю, какой-то самурайский хвост, что ли, сплетено. Ирокез даже присутствует. Насколько я понимаю, цвет волос мы тоже можем менять. Их тут тоже, я не знаю, тут добавили прям кислотно-красный какой-то. 30 оттенков для цвета волос. Я не знаю, им надо другие расы тоже уже подтягивать под хорониров, чтобы была такая же вариативность. Главное, не меняйте оттенок волос. А нет, смотри, с мужиками работает. С мужиками работает, мы можем сделать оттенок. Просто если мы выберем женского персонажа, насколько я понимаю, то это у нас работать уже не будет, да. Видите, тогда пропадает просто, в принципе, окраска для всех волос. Это именно из-за оттенка багается у женского персонажа. Я думал, у мужского тоже будет. Значит, главное, оттенок не выбирайте, а цвета уже потом как хотите крутите. Ладно, возвращаемся к нашему мужичку. Да, отлично, сохранили ему настройки. Перфекто. Найс. Хорошо. Дальше выбираем прическу. Пусть пока красная побудет, чтобы мы прям сильно контрастно видели, что здесь происходит и что меняется. Короткие притчи также присутствуют. Это, я не знаю, просто капуста какая-то цветная у него на башке растет. Ну, можно, конечно, под какой-то фановый сет себе сделать, но как будто бы не особо. Да. Ну, пока что, на самом деле, я не встретил ничего такого, чтобы мне бы прям понравилось. Какие-то кости, кстати, может, на друида подойдут. Нормально, или на охотника. Это прическа Сомбры, очень напоминает прическу Сомбры для эльфов бездны. Сколько я помню, у женщин такие есть варианты. Во, бандана, пойдет. Я так понимаю, лист всегда красный, при этом можно вот так вот за счет контраста выехать. А? Чем вам не анимешник? Нормально. Азиатам точно зайдет. И 17-я причесочка Блейдс тоже азиатам зайдет. Вот скриньте, я вам отвечаю. 17-я притча и... 15-е. Вот все азиаты, вот я не знаю, 90% будут данные два варианта выбирать. 15 и 17. Просто ставлю 5 рублей, вот они 100% будут эти два варианта рейтить максимально. Так, и 18-й, ну какой-то а-ля... Да, угу, вы поняли. Короче, лично мне, наверное, вот данный вариант понравился. Это какой-то ежик Наклз. Его вы еще красным сделаете, вот реально. Ежик Наклз, не? Из Соника. Кто видел, тот знает, как говорится. Вот, а если выбирать цвет волос, то мне, наверное, зашел 25-й вариант, когда он коричневый, да, но он не статично коричневый, а вот видите, он переливается градиентом. Достаточно, ну, вот неплохо смотрится на самом-то деле. Да.
нестандартный, не базовый вариантик, пойдет. Тут еще можно, конечно, оттенок волос какой-то себе бахнуть, допустим. Ну, я бы не стал этим заниматься. Пусть он будет просто стандартно, красиво, коричневый. Пойдет. Вот такая притча оставляем. Брови, да? Угу. У нас еще 14 вариантов для бровей присутствует. Не, ну это, конечно, весело. Я так понимаю, можно еще, да, а-ля колючки использовать. Там дальше еще будут возможности, чтобы там плечи себе колючками тоже обрастить и так далее. Ну, я не знаю. Колючки мне, кстати, не особо нравятся у хрониров. Я бы их вообще, в принципе, нигде не использовал. Ну, брови что? Брови какие у нас должны быть? Такие злые, да? О, нормально. Реально, просто на аниме пойдет персонаж. Все создаем, короче, анимешника. Нормально. Цвет глаз. Голубенькие присутствуют. Желтенькие, еще какие-то бирюзовые, фиолетовые, синие. Угу, угу. Ну пусть будет желтый, нормально. Опять же, по цвету волос подходит. Вообще, по-моему, персонаж у меня прямо уже прекрасный становится. Вы как бы ручки держите при себе. Окей, ладно, погнали дальше. Вторая вкладка, соответственно. Здесь мы будем нос, клыки ему добавлять, да, зрение. Ну, зрение, очевидно, пусть он зрячий будет. Но я, кстати, вот не знаю, кто выбирает себе условно вот такого вот слепого пацанчика. Я, по-моему, в мире еще ни одного не видел персонажа, чтобы они без глаз, скажем так, ну, чтобы они слепыми бегали. Я такого еще не встречал. Нос. Всего 2 варианта, кстати. Ну, продешевили как будто мы, да, учитывая, что на всех прошлых вкладках там по 15, по 20. Тут у нас либо нос бойца, либо нос не бойца. Ну, давай, короче, будем делать его более, скажем так, страшным, потому что слишком красивый пока что персонаж у меня получался, мне такое не надо. А то мы уже не в ту степь, не той дорожкой мы пошли, давайте его специально делать пострашнее. Но он же все-таки боец, а не манекен. No, он должен воевать, а не стоять на подиуме чисто там, знаешь, в доме его у себя поставить, там же сейчас вводят систему хаусинга, и вот такой у тебя консьерж будет. Да, вот и думаете. Боевая раскраска. Ну, кстати, на самом деле я не особо любитель вот боевых раскрасок для персонажей. Но единственное, можно вот, допустим, 3-ю себе поставить, еще как вариант пойдет. Пусть пока будет. Пока пусть будет, просто чтобы мы знали, что она есть. Возможно, дальше появится возможность для того, чтобы цвет этой раскраски изменять. Так, 3-я вкладка. Мустаж. Окей. Ну, опять же, видишь, да, добавляют нам возможности добавить ему иголки, но я вот как-то иголки вообще не признаю для хорониров. Мне не нравится нигде. Ни как брови, ни как усы, тем более, что это... Не-не-не, подожди, нам такого не надо. Да и, в принципе, усы какие-то не очень у них, да? Так, бородка, вот здесь уже поинтереснее. Тут уже поинтереснее. Ну, кстати, опять же, учитывая то, что я добавил здесь ему раскраску на лицо, давай ее уберем. С ней как-то все не очень смотрится. Так, погнали дальше. 8 вариантов для бороды. Есть и с иголочками, да, и с волосами. Нормально, нормально. Это что такое? Это перевязанная какая-то борода, хрен пойми. Мудрец. Нормальный мудрец у меня получается. Ну-ка, а если сюда какие-то утики добавить? Ладно, пусть будет без бороды, наверное. Как-то пока не очень это все было. И баки можно добавить. Не, ну подожди. Подожди. Тут уже поинтереснее. Росомаху сделаем? Сейчас будет Росомаху больше похож. Ну, кстати, здесь есть интересные варианты, на самом деле. По крайней мере, очень необычные. Но лично для себя, да. Короче, вот что могу сказать, пока что единогласно, как по мне, да. Шипы супер не нравятся. Супер не нравятся мне шипы, и я бы их не использовал в принципе. Не знаю, короче, моему пока что пацанчику мне здесь ничто не понравилось, выбирать не буду. Так, это да, возможность добавить шипы в прическу. Ну, даже здесь мне не особо заходит, если честно. Шипы, значит, у нас адаптируются именно под вариант притчи. Да, смотри, шипы адаптируются под притчу. Это прикольно. Для каждой прически, то есть для 18 вариантов, они также 18 вариантов шипов еще добавили. Это уважаемо. Это уважаемо, но, опять же, если учесть то, что шипы кому-то нравятся. Мне шипы пока что максимально не заходят. Ага, и при этом еще цвет шипов можно изменить. Йоу. Вот это, кстати, уже интереснее. Вот такие шипики, допустим, не так уж и плохо выглядят. И, получается, шипы, допустим, на бороде тоже будут меняться. Я вас понял. Подожди, мы можем, получается, ему и узор меха добавить, и при этом еще и раскраску боевую добавить. И шипы еще можем ему добавить. Не, ну, в общем, здесь для, знаете, всех любителей посоздавать себе персонажа там несколько часов идеальный редактор по факту. Ну, понятное дело, не в том плане идеальный, что там ты еще можешь, знаешь, как, допустим, в каком-нибудь в Black Desert, допустим, там можно себе просто менять ползунки. X, Y, Z у тебя в 3, получается, плоскостях, ты можешь себе увеличивать и уменьшать различные элементы, там, нос, щеки,
вы поняли. Здесь такого нет, конечно, но в любом случае для Вова эта вариативность, ну, супер. Супер. Она огромная. Она огромная. 10 вариантов для ушек добавили. Но просто, опять же, это не особо справедливо по отношению к другим расам. Им нужно догонять. Нужно, чтобы тогда для всех это было. Либо для большинства хотя бы. Значит, уши. Не знаю, давай побольше мы сделаем, что ли? Чтобы он лучше слышал. Это же воин должен быть. Я просто, опять же, забыл свою... Ну, я не знаю. Это же из шлема торчать будет, да? Или не будет это из шлема торчать? Надо будет, кстати, проверить. Я не знаю, я и не фанат больших ушей. Давай самые маленькие мы сделаем, опять же. По базе, по стандарту. Так. Значит, кости можно ему засунуть в уши. Как а-ля сережки, да? Лозу можно пустить ему в уши. Вот такую суету. И вот такую суету. И еще цвет изменять для этого всего. Ага, то есть мы можем изменять цвет и для ювелирных вот этих всяких украшений. Кстати, а кости, получается, не меняются, да? Или тоже меняются? И кости цвет тоже меняют. И при этом еще повязочки на прическе цвет меняют. Боуш. That's incredible. That's incredible, guys. Это невероятно. Но опять же, давайте под притчу, наверное, что-то такое будем использовать. Хотя спорный момент, если честно. Спорный момент. Сейчас тут можно зависнуть. Подожди. Самый контрастный, я так понимаю, да, цвет для сережек, это именно зеленый. Потому что видишь, как они сразу начинают выделяться. Все остальные так сильно не выделяются. А вот зеленый именно прям дает контраста. Но нам контраст, наверное, так сильно не нужен. Мне либо фиолетовый выбирать вариант, либо, кстати, вот такой можно. А давай просто, чтобы поинтереснее было, да, добавлю ему вот такую вот суету. Пусть вот так вот будет. Я бы в идеале, опять же, просто бы убрал, наверное, если бы своего персонажа делал, да? Ну пусть будет так, окей. Так, ожерелье. Последний, получается, тир. Ну, тут, кстати, сомнительно. Мне вообще ни одна не понравилась суета. Да, просто какие-то палочки, веточки себе нацепил. Ожерелье мне ни одно не понравилось. Ставлю им тоже дизлайк. Так, последняя вкладка. Наплечные шипы. Вот про что я, собственно, и говорил. Это чисто дикобраз. Чисто дикобраз. Можно сколько? 13 вариантов этих шипов. Ну, по факту, где-то 6-7, да. Но я не знаю. Вот вам нравятся шипы? Напишите мне в комментариях, пожалуйста. Вот сколько нас? Сколько нас, сколько вас? Мне вообще как-то вот эти шипы не заходят. Я уж не знаю, почему. Но мне прямо это сильно не нравится. Ну, как будто бы просто я не понимаю, как это будет выглядеть, учитывая доспехи. Это, получается, придется отказываться от наплечников или что? А если носить наплечники одновременно с шипами, то они будут как-то, ну, насквозь, получается, сочиться. Тоже такое себе. Body paint. Раскраска на тело, соответственно. Ну, здесь уже можно что-то выбрать. Да, почему бы и нет. Ладно, откажемся от шипов пока что. Максимально не заходит. Так, допустим, Roots. Ну вот Roots прикольно. Тут смотри, еще можно цвет набедренной повязки менять. То есть получается, ну буквально цвет нижнего белья для этого пацанчика можно изменить. Где? Где возможность изменить цвет нижнего белья для бладельфов, например? Нету. Возможность изменения цвета нижнего белья для каждой расы нужно ввести срочно и внутривенно. Узор меха на теле. А, тут еще и так можно делать. Бош! Не, ну это реально какой-то дикий черт просто. Дикий зверь. Уже больше нравится. Он уже реально становится каким-то боевым пацанчиком. Прям Кинг-Конг. Ну, подожди, все. Я вот только хотел пожаловаться, что если нельзя изменять цвет для меха, будет не так приятно. А его можно изменять. Короче, вот такой вот у нас получился Грегор. Пусть это будет Грегор, я не знаю. Вот только что имя пришло. Так, соответственно, мы его и создаем. Нормально. Окей, первый пошел. Теперь сейчас Вумана с вами посмотрим. Не, ну Грегор реально какой-то самец-уничтожитель. Ладно, давай в мир даже войдем, просто чисто проверить вообще, как стартовая лока выглядит. И как вот там, в зависимости от тени, в зависимости от цвета, тоже будет наш персонажик раскрываться. Наш Грегор. Не, слушай, ну вроде бы разъеб, не? Я, кстати, еще впервые в этой локации нахожусь. Йоу. Прикольно выглядит. Так, он умеет крутить сальтуху. Найс, отлично. Не, ну, как будто бы уважаемый. Опять же, если посидеть на 30 минут, на 40 минут подольше, можно прям каждую настройку прокликать, посмотреть, как они соотносятся друг с другом, и, ну, прям действительно серьезно заняться кастомизацией перса. Но как будто бы пацанчик реально неплохой получился. Ну, по крайней мере, я бы за такого играл. Возможно, даже стоит запомнить данный расклад. Ладно, все, погнали теперь Вумана смотреть.
Итак, значит, для Вумана тоже максимально попытался убрать все возможные варианты, и сейчас будем по порядку ее разукрашивать. Значит, по цветам кожи здесь также базово 20 вариантов, идентичные прошлым. Лица 9 штук. Ну, а посмотрим. Посмотрим. В целом, что можно сказать сразу же, да, по поводу женского облика для хоронирки. Но это как будто бы такая подкачанная с нормальным процентом жира эльфийка ночная. Ну, потому что, да, такие базовые ночные эльфийки, они у нас skinny, you know, а здесь уже, ну, как бы так, на любителя. А побольше уже стало, если вкратце. Но, опять же, здесь самое главное, да, оттенок волос не выбирать, потому что багается это, в принципе, цвет для каждой прически. Давайте с цветом волос, наверное, для начала определимся. Так, плюс-минус посмотреть, что есть. Ну, то есть, да, вот у нас голубой контрастный, при этом присутствует красный также, контрастный максимально. Ну и более, знаешь, матовые, такие пастельные тона. Окей, давай попробуем анимешку тоже сделать какую-нибудь максимально. Да. Что? Не, притчи это шок, конечно, бывают иногда некоторые. Также присутствует капустка, только здесь уже она полежавшая, видимо, немножко. Вот это не полежавшая капустка, это в самом расцвете сил. Окей, допустим. Также присутствует у нас одна притча с лозой. Вот она, ну, флора типа, понятно. Дикая притча. Дреды. Коса. Полностью ирокез из шипиков. Кости тоже подобавили. Ну, понятно, в общем. В общем, в целом понятно. И аж две вариации двух косичек, а-ля как Харли Квинн. Ну, опять же, кстати, у Найтельфов тоже же есть одна вариация, такая с двумя косичками назад. И, в принципе, там есть вариант, допустим, розовый, прям тоже сделать супер контрастный. Здесь розового нет. Здесь, получается, либо красные косички, либо синие. Я не знаю, давай пофанимся, давай выберем. Ну, вот такой вариант, с большим количеством перевязок. Окей, хорошо, оттенок волос не меняем. Брови. Погнали. Я думаю, здесь уже можно побыстрее все так выбирать, да? Потому что, в принципе, на мужике мы все поняли. Основные тезисы. Да, в принципе, кстати, вот эти уже и неплохие. Так, цвет глаз. Окей, погнали на вторую вкладочку. Тут у нас что? Тут уже тоже можно добавить, я так понимаю, шипики для каждого из варианта причесок. Ну-ка, кстати, если добавить шипы на ирокез, который полностью из шипов. Ничего не меняется. Вот и думаете. Да, под каждый вариант притчи можно добавить шипики. Ну, мне опять же шипы не нравятся, поэтому выбирать их не будем. Ресницы. Ага, это у нас а-ля тушь. И восьмой, не, ну, так, орел, орлица. Ну, не знаю, давай четвертый пусть будет. Четвертый или второй, не так важно. Цвет шипов на голове. Влияет, я так понимаю, чисто на шипики. Да, окей, но это мы не будем делать. Узор меха на лице. Также и можно меха добавить. Но мы этого делать, наверное, все-таки не будем. Тоненький нос и также есть боевой нос. Ну, поскольку это у нас вумен, поскольку это у нас девчонка, мы все-таки оставим, наверное, нос поменьше. И маленькие клыки. Пойдет. Вот добавили бы они еще вариант выбирать body type, да, как некоторые делают, там а-ля такой широкий, средний и поуже, скажем так. Ну, потому что выбор без выбора, это, конечно, не всегда приятно. Вот. И вот если за мужика хоронир я бы играл прям совершенно спокойно, здесь уже возникают вопросики. Потому что как бы вот так нормально. Ну, типа пойдет, да? А вот так делаешь уже не всем. Уже подходит не всем. Хорошо. Кстати, по поводу вот ушей, да, уши здесь такие же, кстати, я так понял, как и у мужика варианты. И украшения на уши тоже такие же, идентичные с мужичком. Хорошо. По поводу ожерелий. Ожерелья немножко другие. Но, кстати, здесь тоже мне ни одно из ожерелий вообще не заходит. Я не знаю, какие-то они слишком скудные, что ли. Ну, что это такое? Просто какие-то корни пустила. Мне не нравится. Что у мужика, что у вумана мне вообще ни один вариант ожерелий не зашел прям сразу. Сразу no. Nine Zizhdricht. Так, раскраска боевая. Ну, а какой-то вот такой вариантик можно было бы сделать. Но, я так понимаю, цвет вот этой раскраски нигде не меняется. А, нет, меняется, все. Вижу. Немного нелогично, как будто бы, что в другой вкладке, да, меняется раскраска. Ну, давай без нее будем делать. Не люблю я раскраску на лице. Также можно и расчертить 3 вариантами узора. Да, аналогичные наплечные шипы, как и у мужика варианты. Короче, пусть будет вот так. Допустим, тут еще забавно. Соответственно, есть ползунок для выбора когтей на ступнях. По-моему, у мужика такого не было, да? Можно обычные ноги сделать, можно с когтями. Пусть будут обычные. Шаманская. Сделаем ей никнеймик, потому что это у меня, соответственно, шаман. Логично. Погнали, зайдем в мир. Так, вот, соответственно, я за нее залетел.
Нам повезло в том плане с мужичком, что цвет волос, там и в принципе цвет моей кастомизации совпадал с цветом одежки, которая выдается здесь на стартовой локации, да? Но это у нас именно для мужичка сработало. Здесь же у меня получается, ну, такая а-ля синяя кастомизация, а цвет одежки оранжевый. Ну и в этом плане, да, как будто бы лучше с нее все вот так вот стянуть и чисто посмотреть на вариант кастомизации, который добавили. Ну, как будто бы таз, ну, слишком широкий. Ну, как будто бы слишком широкий таз, да. Если бы вот добавили возможность выбирать типы фигур, можно было бы играть из-за Вумана невероятно с кайфом, мне кажется. А так, как будто бы, кастомизация мужика мне понравилась гораздо больше, как бы не опасно это звучало. Но в любом случае подкупает, в принципе, вот эта вариативность кастомизации. То, что ты можешь там 20 причесок, там, я не знаю, цвет глаз изменить, цвет кожи. Вот прям все меняешь. И на самом-то деле ебальник ей вроде как даже неплохой сделал. Ну, в общем, как-то так у меня получилось. Да, давайте оцениваем по 10-бальной шкале. Вот у меня персонаж Вуман, хоронирка, да, вышла. Вроде бы, not bad. И сейчас я еще быстренько на мужика вернусь, и там тоже по 10-бальной шкале ему оценочку выдадим. А вот так вот, соответственно, напоминаю вам еще раз, выглядит наш братанчик. Ну, кстати, неплохо сделали, что еще глаза переливаются. Это вот было и на том персонаже, и на этом. Ну да, здесь нам больше повезло, что, видишь, у меня а-ля коричневый цвет волос, и при этом он совпадает как бы с цветом одежки. Оранжевый, плюс такой темно какой-то фиолетовый. В общем, тут просто совпало. Если его как бы тоже полностью разоружить, то как бы выглядеть он будет немножко по-другому все-таки. Так что вот вам. Напоминаю, как выглядит у нас мужичок. Оценка его тоже по 10-бальной. Пишите в комментариях, что об этом думаете. Вот такой вот у нас видос на сегодня, народ, получился. Пишите в комментариях ваше мнение по этому поводу, что вы об этом, соответственно, думаете. Все почитаем, все разберем. На этом же я завершаю. Всем удачи, всем прогрессии в PvP, в PvE. Всем на сегодня пока.